Стихотворение «Чероки». Их расстреляли на рассвете, когда еще белела мгла. Там были женщины и дети, и эта девочка была. Сперва велели им раздеться, затем кобылу стать спиной. И вдруг раздался голос детский, наивный, чистый и живой. Чулочки тоже сняли, дядя, не упрекая, не броня, смотрели прямо в душу глядя, потому что нет ни девочки в глаза. Чулочки тоже и в смятении эсэсовец объят, рука сама собой волнением вдруг опускает автомат. И словно скованным взглядом детским, и кажется, что в землю врос, глаза, как у моей утины, тенем синий произнес, овеянный невольной дрожью. Нет, он убить ее не сможет, но дал он очередь спеша. Упала девочка в челочках, стать не успела, не смогла. Солдат, солдат, а если б дочка твоя вот здесь бы так легла, это маленькое сердце пробито пулью твоей, то человек не просто немец, ты страшный зверь среди людей. Шагал эсэсовец угрюмо, с земли не поднимая глаз. Впервые сможет эта дума в мозгу затравленном зажглась. И снова взгляд светится детский, и снова слышится опять, и не забудется навеки. Чулочки, дядя, тоже снять.